Дорогие друзья, у меня в руках 3 дезодоранта антиперспиранта. И есть уникальная возможность на сегодня получить один из них в подарок. Как же это сделать? Мы заказываем 2 любых, так, чтобы камера не отсвечивала. 2 любых мы заказываем. 3 получаем за 1 рубль в подарок. Шикарно, шикарно. Под видео будет ссылочка, пишите, помогу получить такой вот подарок.